Президент Дональд Трамп вчера провел телефонные переговоры сначала с Владимиром Путиным, а затем с Владимиром Зеленским. Трамп разговорами этими остался чрезвычайно доволен. Рассказал о готовности всех начать мирные переговоры немедленно, и это, вне всяких сомнений, главная новость и главная тема начала года. Что ждать по результатам, как к этому относиться, получится ли у Трампа то, что он задумал, остановить кровавый трехлетний ужас, обо всем этом сейчас и поговорим. Разговор Трампа по очереди с Путиным и Зеленским – это первое событие, которое в принципе можно считать шагом на пути к прекращению огня или даже заключению мира, хоть в каком-то виде. Это очень важно сказать. До вчерашнего дня у нас не было ни единого аргумента в пользу того, что войне в какой-то обозримой перспективе может прийти конец или хотя бы наступить пауза. Другой важный момент – не существует никаких сомнений, что Трамп войну эту действительно хочет закончить. Чтобы получить Нобелевскую премию мира, чтобы утереть нос предыдущей администрации, чтобы демонстративно достичь своих предвыборных обещаний. Это не важно. Мотивы тут дело десятое. Он точно хочет закончить войну, и в этом нет сомнений. Трамп говорит по этому поводу довольно важные вещи. Говорит, что люди должны перестать гибнуть с обеих сторон. Это не самая поражающая своей новизной идея, но на официальном уровне в последнее время она произносилась гораздо реже, чем хотелось бы. До этих звонков мы говорили, что в реальном мире не существует ни единого повода для оптимизма в вопросе окончания войны даже с приходом Трампа. Теперь же повод есть. Сейчас существует реальная опора для таких рассуждений. Отзыв Трампа об этих разговорах максимально неконкретный. Единственное, что пока можно понять из его слов, он готов организовать встречу и какие-то мирные переговоры в Саудовской Аравии. Не обсуждая, почему именно там, без понимания, что это будут за переговоры, в каком формате и о чем конкретно, тем не менее, это наш второй повод для оптимизма. Встреч на высшем уровне не было почти 4 года. Теперь такая встреча, по крайней мере, анонсирована и обсуждается. Это однозначно хорошо, и тут нет второго мнения. Всеобщий оптимизм не на ровном месте возник. По крайней мере, начались какие-то разговоры. Это само по себе событие, потому что раньше не было даже разговоров. Оптимизм наш не должен быть чрезмерным, потому что никакой даже и рядом, и приблизительно никакой конкретики у нас нет. Но есть факт. Контактов прежде не было, а теперь они наконец-то начались. Это какой-то новый мир, в котором, возможно, не будет войны. Мы не знаем, что там себе думает Путин, и за долгие годы убедились, гадать дело вредное. Но, опять же, по крайней мере, у нас теперь есть президент Соединенных Штатов, который явно озвучивает, что мир хорошо бы заключить, а молодым людям хорошо бы перестать гибнуть. У президента США есть амбиция стать миротворцем. Большая личная амбиция, во имя реализации которой Трамп очень постарается. И это хорошая новость. Разговоры, что мир, который получится, будет неустойчивым, несправедливым, похабным миром, сейчас не ко времени и не в кассу. Любой мир в современных войнах будет похабным, несправедливым и, скорее всего, неустойчивым. Мы об этом говорили раз 20. В любой современной войне обе стороны обречены разойтись побитыми и ничего не достигнуть. Лучшее, чего сейчас можно добиться, это прекращение интенсивной гибели людей. И это, вне зависимости от формата, будет очень хорошим результатом. Да, результат этот не устроит никого. Да, по всей видимости, мы получим что-то вроде Минска номер 3, где война из активного смертоубийства превращается в смертоубийство вялотекущее. Но надо помнить, время на стороне живых. Путин не будет жить вечно, его режим не будет вечно существовать. Каждый момент жизни Путина и его режима, в который люди не умирают массово, уже большая победа. Если Трампу удастся как-то эту победу собрать, удастся продавить Путина, тогда это будет великое достижение. Люди перестанут гибнуть. Возможно, перестанут гибнуть на какой-то значимый срок. Возможно, срок этот не будет слишком долгим, но он будет. Адская мясорубка прекратит перемалывать людей. В этом хорошая новость. Трамп хочет перемирия. Трамп явно давит на обе стороны. Звонки Путину и Зеленскому – шаг в нужном направлении. Анонс встречи в Саудовской Аравии – первое за 3 года событие, которое можно считать маркером мира. Хорошие новости, несмотря на то, что мы скажем дальше, не нужно недооценивать. Они совершенно точно хорошие. И совершенно точно это первый повод для оптимизма за все время войны. Кроме того, хорошо, что именно так, именно как абсолютный позитив, это воспринимается всем миром. От западных СМИ до российских фондовых рынков. Все разом решили, что осталось лишь чуть-чуть подождать. Но будем оставаться на какой-то связи с реальностью и посмотрим на другую сторону происходящего. Пока кроме единственного разговора по телефону у нас нет ничего. Сейчас поговорим, в общем, о менее позитивном, но сначала реклама.
Бали. Это остров с таким туристическим потоком, что сейчас строят второй аэропорт. Первый уже не справляется. Спрос на недвижимость сейчас растет, а доходность от сдачи в аренду достигает 10-20% годовых. У ведущего застройщика на Бали, Break Property, сейчас как раз в продаже есть юниты в современном комплексе Elysium на берегу океана. Стоят они от $90 тысяч. Там будут апартаменты и просторные виллы с собственными садами, бассейнами, видами на океан и горы. Кроме того, там будет полно общественных и коммерческих пространств. Рестораны, кафе, магазины, коворкинги, тренажерный зал, спа-центр и просторные зоны отдыха. По прогнозам экспертов рынка, в этом году средняя доходность в Elysium будет от $13 тысяч в год. Это для апартаментов. Для вилл почти в 7 раз больше. Поэтому, если хотите добавить этот актив в свой портфель, стоит присмотреться к покупке сейчас. Цены ближе к дате сдачи растут, а больше половины юнитов уже распродано. Break Property в прошлом году признали лучшим застройщиком на острове. Это также официальный партнер Marriott на Бали. У компании 17 крупных проектов. За прошлый год заполняемость была в среднем 90%. Также застройщик дает гарантию на свои постройки до 7 лет. Покупать мебель, посуду, технику вам не придется. Недвижимость уже будет оснащена всем необходимым. Сейчас Break дарит 15 туров на Бали с проживанием в одной из своих вилл тем, кто купит недвижимость. Так что оставляйте заявку по ссылке в описании и узнайте подробные условия. А если вы сообщите менеджеру застройщика мой промокод CATS2025, то сможете приобрести недвижимость с первым взносом всего в 25%. И получите беспроцентную рассрочку. При этом часть стоимости вы сможете оплатить позже из доходов с аренды после ввода объекта в эксплуатацию. Все ссылки в описании. Продолжим. Мы говорили о том, что пока, кроме единственного разговора по телефону, у нас нет ничего. Кроме этого самого разговора, содержание которого мы еще и очень смутно себе представляем, лишь по краткому изложению Дональда Трампа. О чем они на самом деле говорили, до чего договорились, договорились ли хоть до чего-нибудь или послали друг друга по матушке, вообще хрен его разберет. Реакция всего человечества, оптимистичная сверх всякой меры, пока отражает не столько содержание самого события, сколько ожидание. Весь мир хочет окончания войны. Все готовы ухватиться за любой намек на скорый конец. Но эту войну начинала не Америка, ведет ее не Америка, развязал ее не Дональд Трамп. США и президент США не страна в этой войне. Если бы все зависело лишь от желаний Трампа, война закончилась бы еще вчера. И никакой новости в том, что у него есть амбиция стать миротворцем, нет. У нас есть одна страна, которая эту войну начала и ведет, которая может ее заморозить или закончить. Это Владимир Путин. У Украины нет опции закончить эту войну самостоятельно. У США, даже при всем трамповском желании, нет возможности подписать перемирие в одно лицо. При этом нельзя сказать, что на сию секунду у нас есть хоть какие-то позитивные новости со стороны Путина. Какие-то реальные действия или хотя бы намеки на такие действия. С российской стороны у нас пока есть только официальное сообщение от пресс-службы президента. Сообщение, из которого можно делать выводы на любой вкус. Обсуждалась тема урегулирования на Украине. Президент Трамп высказался за скорейшую остановку боевых действий и решение проблемы мирными средствами. Президент Путин со своей стороны упомянул о необходимости устранения первопричин конфликта и согласился с Трампом в том, что долгосрочное урегулирование может быть достигнуто посредством мирных переговоров. Даже из этого сообщения понятно. Трамп действительно настаивал на скорейшем прекращении боевых действий. Однако позиция Путина описана противоположным образом. Он согласился с Трампом по поводу возможности мирных переговоров, но настаивает на устранении первопричин конфликта. Никаких победных реляций, никакой новой методички для пропаганды, которая должна продавать российским гражданам скорый мир. Ничего из этого нет. Вообще нет никакой публичной информации, кроме коротенького сообщения на кремлевском сайте длиной в 6 абзацев. Даже о скорой встрече в Саудовской Аравии пока мы знаем только от Трампа. На сайте Кремля все выглядит иначе. Путин пригласил Трампа в Москву, и они договорились о продолжении личных контактов, в том числе об организации личных встреч.
Пока все это выглядит в российском изложении как ни к чему не обязывающая, максимально формальная беседа. Буквально стороны договорились лишь о необходимости активизировать диалог. Никакой уверенности, которую транслирует Трамп, никакой готовности начать переговоры немедленно с российской стороны пока нет. Тем не менее, вот что мы скажем. Разговоры и движения хоть к какому-то замирению, хотя бы в форме прекращения активной стрельбы, это наш новый длинный сюжет. Первый шаг сделан. Трамп поговорил и с Путиным, и с Зеленским, какие-то позиции высказаны и заявлены, теперь мы ждем действий. Теперь мы будем очень внимательно следить и делиться с вами любыми намеками хотя бы на скорое падение интенсивности войны. Может быть, регионам дадут отмашку больше не усердствовать в поиске новых рекрутов и не гнать единовременные выплаты. Может быть, подзабьют с ужесточением параметров призыва и снижением требований к здоровью. Может быть, пропаганда начнет праздновать победу и активно продавать идею близкого мира. Пока ничего такого нет. Но теперь нужно думать в эту сторону и искать маркеры. Найдем, сразу расскажем. Пока можем сказать только одно. Впервые за 3 года у нас есть не какая-то муть, слухи и прочая вздорная чепуха или инсайды. У нас есть слова президента Соединенных Штатов. Президента США, который говорит очень правильные вещи, который вспоминает о чудовищных жертвах обеих сторон и который точно хочет стать прекратившим смертоубийство человеком. Со стороны Путина энтузиазма пока не видно. Как не видно и хоть каких-то действий. Но вчерашний день дал нам первый повод для хоть какого-то, пусть и очень сдержанного, но оптимизма. До завтра.